please accept my humble obeisances. All glories to Prabhupada. Jai, all glories to Prabhupada. Will we start? Yes, would you start please, Guru Maharaj? Om Magyanatamarandasya Gyananjana Shalakaya Chaksur Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane. Namaste Sarasati Devi Kauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschachyate Satarine Panchakaupatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasati Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. We're on chapter number 21 of the Nectar of Devotion, which describes qualities of Sri Krishna. Так, мы читаем 21 главу «Нектара преданности», которая описывает качество Шри Кришны. At this point in the Nectar of Devotion, Srila Rupa Goswami is describing different ecstasies which are experienced in the course of devotional service. И так, в этой главе «Нектара преданности» Шрила Рупа Госвами описывает те экстатические чувства, которые испытывает человек And in this section, in from chapter 21 up to 25, Rupa Goswami is going to describe different causes, the causes of the ecstasy. What brings on the ecstasy in the devotee. Из 21 по 25 главу Шрила Рупа Госвами описывает причины, которые приводят к экстазу преданного. And now in this chapter he's describing the qualities of Lord Krishna, which are a cause of ecstasy for devotees. И в этой главе описываются качества Кришны, которые приводят к экстазу преданных. So we're hearing about there are 50 qualities, some portion of which are there within all the conditioned living entities. И здесь перечисляется 50 качеств. 50 качеств Господа, которые часть, которая также присуща живым существам. And then there are 5 more qualities which are found in Brahma and Shiva. As well as Krishna. Еще пятью качествами обладает Брахма и Шива, так же, как и Господь Кришна. And then there are 5 more qualities which are found in Lord Narayan, as well as Lord Krishna. И еще пять качеств, еще пятью качествами обладает Господь Нараяна, так же, как и Господь Кришна. And then there are 4 qualities which are there, which are unique to Lord Krishna. И четыре качества являются уникальными и присущи только Господу Кришне. So we are still on the first 50 qualities which are can be found in the jivas, in the ordinary living entities. Итак, мы читаем, продолжаем читать о качествах, которые присущи также и дживам, обычным живым существам.
So here's number five, strong. Пятое качество – сильный. Человека, обладающего огромной физической силой, называют бальяном. Когда Кришна убил Ариштасуру, некоторые из гопи говорили: «Подруги, посмотрите, как Кришна убил Ариштасуру. Тот был сильнее горы, но Кришна поднял его в воздух, как пушинку, и с легкостью швырнул». Есть и другой стих, в котором говорится: «Преданный Господа Кришны да оградит вас от всех опасностей левая рука Господа Кришны, которую он поднял словно мячик холм Гавардхан». We're given these two examples of Lord Krishna's strength. Итак, здесь приведены два примера, которые описывают силу Господа Кришны. The first example is in relation to killing the Ariṣṭasura demon who came into Vrindavan, threatening. He came in the form of a very big bull. With big horns, and he was very ferocious and angry. И первый пример он связан с Ариштасурой, демоном, который пришел во Вриндаван в форме быка с большими огромными рогами. Он был очень ужасный и очень гневный. And he was really huge. He was so big that the clouds in the sky thought the top of the Ariṣṭasura was a mountain. И он был настолько огромен, что поднимался под самые облака и был подобен горе. He came into the village of Vrindavan in the evening, and Lord Krishna was there. And when all the people saw him, they were so terrified. It said that even some of the ladies who were pregnant, they had miscarriages, and some of the cows who were pregnant, they also had a miscarriage because they were so afraid of this demon, Ariṣṭasura. И Ариṣṭasura явился в деревне Вриндаван под вечер. Кришна как раз был там, и он был этот демон настолько ужасен, что женщины, которые были беременны, они потеряли своих детей, то есть у них случился выкидыш, и также коровы, которые носили телят, они также, у них также случился выкидыш, потому что он был настолько страшен и ужасен. This Ariṣṭasura is of course one of the friends of Kamsa, and the friends of Kamsa, they have these powers that they can take all these different forms. И, конечно же, этот демон Ариṣṭasura был другом Камсы, и все друзья Камсы, демоны, они имели способность, имели могущество приобретать различные формы. So it was a very terrifying experience for the people in Vrindavan. But Lord Krishna came out and he stood in front of Ariṣṭasura and he told the demon that, you rascal, you come here into our village and you frighten all the poor people of Vrindavan. И этот Ариṣṭasura, он, конечно же, был очень ужасным, это был очень устрашающий опыт для всех жителей Вриндавана. И когда Кришна, Ариṣṭasura предстал перед Кришной, Кришна сказал: «Ты негодяй, как ты можешь появляться здесь?» So the Ariṣṭasura demon came charging to Lord Krishna, and Lord Krishna was able to catch him by the horns, or maybe by the hind legs, I can't remember now, maybe it was the hind legs, and he caught him and he just threw him a distance away. И Ариṣṭasura бросил Кришне вызов, и Кришна хватил его то ли за рога, то ли за задние ноги, я уже не помню точно, раскрутил его и закинул его далеко. So then the demon recovered and he came charging again, and this time Lord Krishna got him and he picked him up and he thrashed him on the ground, he beat, threw him on the ground like you throw a cloth on the ground. И, но демон пришел в себя и снова вернулся. Однако Кришна опять схватил его и начал его бить об землю. Just like if you have a cloth and you're going to
use it to clean the floor, so you maybe throw it on the ground and you squeeze the water out of it. So Krishna threw a Rista Sura on the ground, and in this way the demon gave up his life here. И он бил его подобно тряпке, которой мы моем, например, пол, то есть мы берем и со всей силы ее кидаем на пол, чтобы из нее вышла вода. И таким образом Кришна бил Риштасуру до тех пор, пока тот не оставил тело. So that's one example of Krishna's strength. And then the other example, of course, is the more common example we would think of Krishna as being strong, is how he picked up the Govardhan Hill. And when he picked it up, he just used his left hand, and he held it up with his little finger of his left hand. И это пример силы Кришны, но более привычным для нас является пример того, как Кришна поднял холм Говардхана одной своей мизинцем своей левой руки. And so, of course, Krishna held up the Govardhan Hill for 7 days and nights. И Кришна держал холм Говардхан 7 дней и 7 ночей. So nobody has strength equal to Krishna. Таким образом, ни у кого нет такой силы, которой обладает Кришна. So the gopis say about Krishna that he picked up Govardhan Hill just like it was a ball. И гопи говорили о Кришне, что он поднял холм Говардхана условно мячик. So they pray, may Krishna save you from all dangers. И они молились, пусть Кришна оградит вас от всех опасностей. Okay, go ahead. Следующее качество, шестое, вечно юный. Кришна прекрасен в любом возрасте, в младенчестве, в детстве и юности. Из них юность – пора наслаждений, возраст, в котором служение ему может быть самым разнообразным. В этом возрасте Кришна проявляет все свои трансцендентные качества и являет свои трансцендентные игры. Поэтому начало его юности преданные считают самой благоприятной порой для экстатической любви. Кришну в этом возрасте описывают так. Сила юности Кришны сочеталась с его улыбкой, которая своей красотой затмевала даже полную луну. Он все время был великолепно одет, по красоте превосходя самого Бога любви, и всегда притягивал к себе умы гопи, наполняя их сердца блаженством. Okay, so this is describing Krishna as being ever youthful. Итак, это качество говорит о том, что Кришна вечно юн. We know that Lord Krishna, actually, he never really grows old. Although he stayed on the planet for more than 100 years, still he was like a young man. И мы знаем, что Господь Кришна, он никогда не старел, несмотря на то, что он находился уже на планете больше 100 лет. Тем не менее, он выглядел как молодой мужчина. So, Krishna has 3 stages in his development of his body, from the child, the taking birth, then he's a young child, at that time he's with his parents, Nanda Maharaj and Mother Yashoda. And so he has pastimes there with his parents. И у Кришны мы можем отследить, и у Кришны существует 3 стадии, стадии перемены его возраста, да. Первая стадия – это его детство, когда он явился на этой планете и был рядом со своими родителями Нандой Махараджи и матушкой Ишодой. So that's like the first 5 years of Krishna's child, his life. The first 5 years he's there in the village with his parents, and he's playing around the home of his mother. И это первые 5 лет его жизни, когда Кришна появился и провел эти годы со своими родителями, играл со своей матерью. And then from the age of 5 to 10, that's his boyhood pastimes. And that's when he's more with the cowherd boys, and they would take the calves, they'd go into the forest every day. И в возрасте с 5 до 10 лет это игры уже мальчишеские, то есть в это время он уже с мальчиками-пастушками и телятами ходил в лес и проводил время с ними, играл с ними.
And then after boyhood, then we have his youth pastimes, where he's growing up. That's after the, like 10 up to like 15, like that. И затем третья стадия – это юность, с 10 до 15 лет. And we see that in his youth pastimes, there's a lot of pastimes with the gopis. И мы видим, что в это время, во время юности, игры юности – это игры с гопи. So it said that of the three different stages, the childhood, and the boyhood and the youth, that his pastimes as a youth are the most attractive. И мы видим, что из всех этих стадий детства, отрочества и юности, стадия юности, эти игры, они более привлекательны. And it's that time where there's the biggest variety of devotional service. И в это время проявляется большая вариативность преданного служения. Because at that time Krishna displays all of his transcendental qualities and so many wonderful pastimes. И в это время Кришна проявляет все свои замечательные качества и являет свои удивительные игры. So this is considered the most attractive feature of this is the most attractive feature of Krishna, and where he's showing the greatest, bringing out the greatest ecstasy in his devotees. И это считается самой привлекательной особенностью Кришны, которая доставляет преданным величайший экстаз. Did you read the part about Cupid? Yeah. Yeah. Yeah, you did, yeah. Right. So, there's a description about Lord Krishna, and Rupa Goswami quotes this description about Krishna, that when Krishna was in his youth, then his body was the most attractive, the most beautiful. И дальше Рупа Госвами приводит цитату из священных писаний, которая описывает, что Кришна в юном возрасте был очень прекрасен. That his beauty was considered greater. He defeated the beauty of the full moon. И его красота затмевала даже красоту полной луны. And he's always nicely dressed in beautiful He's nicely dressed. It said he looks more attractive even than Cupid. И он все время был великолепно одет и по красоте своей превосходил самого Бога любви. And at that point, at this stage in his life, he's attracting the minds of the gopis. И в этом возрасте он всегда притягивал к себе умы гопи. So it said of all the pastimes of Krishna, the most intense ecstatic pastimes are there between Lord Krishna with the gopis. И среди всех игр Кришны именно эти игры, игры с гопи, они наиболее интенсивны, наиболее впечатляющие. And we should understand these pastimes are completely pure and spiritual. There's nothing material there in their relationship. И мы знаем, что эти игры, они трансцендентные, они чистые, они духовные, и в них нет ничего материального. So Krishna enjoys this wonderful thing that he's Navayovana, he's eternally youthful, he doesn't grow old. И Кришна, он Навайована, всегда вечно юный, он никогда не становится взрослым. Christian tradition, they think of God, they think, oh, God must be a very old man because he's from the beginning, you know, he created everything. So they imagine the form of God, that he must be an old man. В христианской традиции Бога представляют как
старика, поскольку он создал это творение, и это было очень давно, и поэтому он должен быть очень старым. An old man means, you know, the body's bent and the gray beard, the hair's all falling out and gray and wrinkles all over the face, like that. И старик, он выглядит так, то есть его тело согнуто, у него большая, у него длинная борода, у него на лице морщины. But here we see Lord Krishna, that even though he may be a grandfather and he's on the planet more than 100 years, but still he's like a young man. Но мы видим, что Кришна, несмотря на то, что он уже имел внуков и находился на планете более 100 лет, тем не менее он выглядел как молодой человек. So he enjoys this, he enjoys growing up to the point of youth, but he never goes beyond that youth. То есть он наслаждался тем, что он рос до того момента, до момента юности, но затем он никогда не переходил эту черту. And just like if we think about our own life, we enjoyed growing up, we were always anxious to become old enough, to become a youth. But once you become a youth, after youth, you don't like becoming old. Вспомните нашу собственную жизнь, то есть когда мы были молодыми, мы всегда мечтали о том, что мы вырастем, что мы станем юными. Но затем, после того, как эта юность наступала, мы постепенно становились старше. So the greatest enjoyment is there at the point of youth. You enjoy being a youth, that you've grown up to this particular point in your life, and you're able to take care of yourself, you're able to do things that, you know, you were never able to do as a child. И это самая замечательная пора жизни человека, когда ты можешь позаботиться о себе, и ты можешь делать такие вещи, которые ты не мог делать в детстве. Maybe you enjoy, you get a girlfriend or a boyfriend, your first boyfriend or your first girlfriend, and you enjoy this relationship, and this is something of the state of youth. Taking pleasure in these different relationships. И вы наслаждаетесь этим временем. Это время, когда впервые у вас может появиться девушка или парень, и вы упиваетесь этим чувством счастья, и все это происходит в юности. But that stage of youth, of course, we pass it very quickly. Но, тем не менее, эта стадия юности, она проходит очень быстро. But Lord Krishna is always youthful. He never goes beyond youth. Но Господь Кришна, Он вечно юн, Он никогда не выходит из этого возраста. So this is how He enjoys. This is for His... Because Lord Krishna is the supreme enjoyer. So He enjoys eternally being youthful. И это то, как Господь Кришна наслаждается. Он высший наслаждающийся, и Он наслаждается своей вечной юностью. And when we go to the spiritual world, just like you go to Vaikuntha, in Vaikuntha everyone's the same age. They're all youthful. There's no old people. И на Вайкунтхе также все юные, там нет старых людей. So that's the spiritual world. In the spiritual world, we have a spiritual body, and we'll be youthful. We won't be old. И таков духовный мир. В духовном мире мы все молоды и никогда не стареем. Okay, go ahead. Следующий пункт, седьмое качество, блестящий знаток языков. Рупа Госвами говорит, что блестящим знатоком языков называют того, кто владеет языками разных стран, особенно санскритом, языком, на котором говорят в городах полубогов, а также другими языками мира, включая языки животных. Из этого утверждения следует, что Кришна мог говорить даже на языке животных. Пожилая женщина из Вриндавана, жившая в те времена, когда Кришна являл там свои игры, однажды с удивлением заметила:
Можно только удивляться, видя, как Кришна, завладевший сердцами всех девушек Враджабхуми, говорит на языке Враджабхуми с гопи, на санскрите с полубогами, а на языке животных даже с коровами и буйволами. Кроме того, Кришна в совершенстве владеет языком, на котором говорят в провинции Кашмир, языком попугаев и других птиц, а также другими самыми распространенными языками. Она спрашивала у гопи, каким образом Кришна добился такого совершенства во владении столькими языками. All right, so this quality is described that being a wonderful linguist, seeing how Lord Krishna can speak so many different languages, this is a wonderful quality. И еще одно замечательное качество Кришны – это то, что он мог говорить на многих языках. And Rupa Goswami says, somebody knows many languages, then it's a very good quality. И Рупа Госвами говорит, что тот, кто обладает знанием разных языков, это тот, кто владеет очень хорошим качеством. And particularly mentioned the language of Sanskrit. And Sanskrit is the language spoken in the heavenly planets by the demigods. И особенно здесь говорится о санскрите, потому что санскрит — это язык, на котором разговаривают полубоги на райских планетах. But in Vrindavan, of course, they speak the language of, they speak their own language, they speak a language called Brijbasi. И во Вриндаване разговаривают на языке, который называется Бриджабаси. The people who grew up in Vrindavan, they will speak this Brijbasi language. It's a dialect. И люди, которые выросли во Вриндаване, они разговаривают на этом языке Бриджабаси, это диалект. I think in Russia you must also have different dialects in different parts of Russia. И в России должно быть тоже в разных частях страны люди разговаривают на разных диалектах. Is it true? Это так? Yes, it is. Mm-hmm. So, similarly, Brijbasi is a village language, a language spoken in the village of Vrindavan. И таким образом, Бриджабаси — это деревенский язык, язык, в котором разговаривают в деревне Вриндаван. And Krishna will speak that language with the gopis when he has dealings with the gopis. И Кришна разговаривал на этом языке с гопи. But when he's dealing with the demigods, then he will speak in Sanskrit. Но когда он общался с полубогами, он разговаривал с ними на санскрите. But then Krishna not only can speak these languages, he can also speak the language of the different animals and even the birds. And he can speak to all these different living entities. И Кришна мог разговаривать не только на этих языках, он также мог разговаривать на языке животных и птиц. So it's mentioned there was an old lady in Vrindavan. And she was surprised. She was thinking, oh, how wonderful Krishna is. He can speak all these languages. И здесь описывается, как одна пожилая женщина из Вриндавана была удивлена этим умением Кришны разговаривать на многих языках. Of course, every day he'd go out with the calves and the cows and some buffaloes. He'd go with them in the forest. So Krishna would speak to them. И когда Кришна... конечно же, Кришна каждый день ходил в лес с коровами, быками и телятами, и он разговаривал с ними. We hear people when they're taking care of cows, you know, you'll hear the man, they'll make some sound, and the cow can understand they have to do something. И мы знаем, что когда люди ухаживают за коровами, да, или заботятся о ними, взаимодействуют с ними, они используют вот эти вот звуки, и таким образом корова понимает, что нужно делать. One devotee described, they came one day, they saw Prabhupada, he was speaking to the monkey. Один преданный рассказывал однажды, как он видел, как Шрила Прабхупада разговаривал с обезьяной. In Vrindavan, of course, there are many monkeys, and they're very troublesome. They come and they steal things.
И во Вриндаване очень много обезьян, которые создают различные проблемы. Они вечно крадут вещи. So one devotee came and he said that this Prabhupada was talking to the monkey. And you know, he was talking monkey language, and he was saying something to the monkey. И когда этот преданный зашел, он увидел, как Шрила Прабхупада разговаривает с обезьяной на ее языке, на обезьяньем языке, и что-то ей говорил. So that's the nature of the Lord Krishna, that one of his wonderful qualities is that he can speak all of these different languages. И такова природа Господа Кришны, что он обладает этим замечательным качеством, что он блестящий знаток языков. And so Krishna can speak the language of the birds. He will have Radharani and Krishna, they have parrots which take messages back and forth between Radha and Krishna. И Кришна мог разговаривать на языке попугаев, на языке птиц. И у Кришны и Радхарани были попугаи, через которых они передавали друг другу сообщения. So these birds, they'll repeat the message. Krishna will talk to them, tell them something, and they will go and they'll go and tell Radharani. И Кришна говорил своему попугаю. Говорил послание для Радхарани, тот отправлял, летел к Радхарани и повторял им. We know Radharani, one day she was speaking to the bumblebee, and she was talking to the bumblebee that he was a messenger from Lord Krishna. Мы знаем, что однажды Радхарани разговаривала со шмелем, думая, что он посланник Кришны. So, this old lady was also wondering how is Krishna so expert, he can speak so many different types of languages. И эта пожилая женщина, которая здесь говорится, была удивлена, как же Кришна может разговаривать на стольких языках. All right, next one. Следующее качество, восьмое, правдивый. Правдивым называют того, кто никогда не нарушает своего слова. Однажды Кришна пообещал Кунти, матери Пандавов, что все пять сыновей останутся в живых после битвы на Курукшетре. Когда битва закончилась и все Пандавы вернулись домой, Кунти возблагодарила Кришну за то, что он сдержал свое слово. Она сказала: «Даже солнечные лучи могут остыть, а лунные стать теплыми, но что бы ни случилось, ты никогда не нарушишь своего обещания». В другой раз, когда Кришна, Бима и Арджуна пришли вызывать на бой Джарасандху, Кришна честно признался Джарасандхе, что перед ним стоят все тот же вечный Кришна и двое Пандав. Дело в том, что и Кришна, и Пандава в данном случае Бима и Арджуна были кшатриями, царями-воинами. Джарасандха тоже был кшатрием, и он славился своей щедростью к браманам. Поэтому, намереваясь сразиться с Джарасандхой, Кришна с Бимой и Арджуной предстали перед ним в одеянии браманов. Джарасандха, который ничего не жалел для брахманов, спросил, что им нужно от него, на что они ответили, что хотят сразиться с ним. И после этого переодетый брахманом Кришна раскрыл ему, что он и есть тот самый Кришна, его вечный враг. All right, so this is the eighth quality, truthful. Truthful is a very, one of the qualities of a brahmana. И это восьмое качество – правдивость. И правдивость – это то качество, которым обладают брахманы. So of course somebody gives a promise, then they should keep that promise. И конечно же, если кто-то дает обещание, то он должен его сдержать. So that means that they're very truthful if they keep their promise. Это значит, что этот человек очень правдив, поскольку он держит свое слово. Just like when we take initiation, the time of initiation, we promise to follow four regulative principles and to chant 16 rounds. It's a promise. И, например, во время инициации, когда мы говорим, когда мы обещаем следовать четырем регулирующим принципам и читать 16 кругов, это и есть обещание. So devotees should be truthful. It's one of the pillars of religion. И преданный он должен быть правдив, поскольку это один из столпов религии.
Right? There are four legs on the bull and the four principles of religion: cleanliness, mercy, austerity, and truthfulness. И у быка четыре ноги. Мы знаем, что это четыре опоры религии. Это чистота, милосердие, аскетизм и правдивость. So, as devotees, we want to try to keep this quality of being truthful. We make a promise, we should keep it. И таким образом мы, как преданные, должны нести в себе это качество. Если мы дали обещание, то мы должны его сдерживать. Of course it happens, you know, we get married, at that time also we promise take care of each other. Like that, difficult sometimes to keep these promises. Но иногда, например, когда мы вступаем в брак, мы даем обещание заботиться друг о друге, и иногда такие обещания очень сложно сдержать. But here we see Kunti, she gives the example about Lord Krishna. She's appreciating Lord Krishna for keeping his promise that he promised he would bring her sons back after the battle of Kurukshetra, and he did. И здесь приводится пример царицы Кунти, которая возблагодарила Кришну за то, что он сдержал свое слово, и ее сыновья вернулись из битвы на Курукшетре живыми. Of course, practically everybody died in the battle of Kurukshetra. So many people had come, so many great warriors, and they'd all died. But somehow the five Pandavas, they didn't die, because Lord Krishna was protecting them. И мы знаем, что фактически на Курукшетре были убиты все великие воины, однако Пандавы остались живы, Господь Кришна защищал их. And even we see at one point Bhishma vowed he was going to kill Arjuna. He said, either I will kill Arjuna or Lord Krishna will have to break his promise. Lord Krishna promised he wouldn't fight, but if he's going to stop me from killing Arjuna, he will have to break his promise. И также был этот случай на поле битвы Курукшетра, когда Бишма уже был готов убить Арджуну. И он сказал, либо Кришна нарушит свое обещание, когда он сказал, что он не будет сражаться, либо я убью Арджуну. So Krishna broke that promise to protect Arjuna. И Кришна нарушил свое слово, чтобы защитить Арджуну. Because Krishna had made a higher promise. He'd promised that he would protect his devotees. Поскольку Кришна уже сделал более серьезное обещание, что о том, что он всегда будет защищать своих преданных. So Krishna could break his own promise to keep his other promise. Таким образом, Кришна не сдержал свое обещание ради того, чтобы выполнить свое же другое обещание. And then the other example is given in relation to Jarasandha, how Maharaj Yudhisthira had to fight with Jarasandha in order to do the Rajasuya sacrifice. И здесь также приводится еще один пример, который связан с Джарасандхой, когда царь Юдхиштхира вынужден был сражаться с Джарасандхой, чтобы провести жертвоприношение Раджасую. All of the kings had to accept Maharaj Yudhisthira as the emperor, but Jarasandha wasn't going to accept Yudhisthira as the emperor, so they had to go and fight with him. И все цари должны были признать Махараджу Юдхиштхиру как императора, однако Джарасандха не захотел этого сделать, и поэтому они должны были вступить в сражение. So Lord Krishna went with Bhima and Arjuna, and they went dressed up like brahmanas to go and see Jarasandha. И Кришна вместе с Бхимой и Арджуной отправились к Джарасандхе, переодетые брахманами. And when he saw them coming as brahmanas, then Jarasandha likes to give charity to the brahmanas. He knows it's very good for him to give charity to the brahmanas. He gets a lot of benefit from that. And so he asked them, "What do you want?"
И Джарасандха, он всегда давал браманам пожертвования, поскольку он знал, что если он это будет делать, то это принесет ему великое благо. И когда он увидел Кришну, Арджуну и Биму в облике браманов, он спросил, что он может сделать для них. So they told him, we want a fight with you. И они ответили, что они хотят сразиться с ним. But then Jarasandha understood that these people are not really brahmanas, and then they revealed themselves that they're Arjuna and Bhima and Krishna. И тогда Джарасандха догадался, что эти люди, они не браманы. И после этого Кришна, Бхима и Арджуна, они раскрыли себя. So then Jarasandha said, well, I'm not going to fight with Krishna because you ran away. I was fighting you before and you ran away from the battle. So I'm not going to fight you again. И Джарасандха тогда сказал, я с Кришной сражаться не буду, поскольку я уже пытался вступить с тобой в бой, и ты каждый раз убегал с поля боя. Я не буду с тобой сражаться снова. And he told Arjuna, I don't think you're strong enough to fight me. You won't give me a good fight. I'm not going to fight you. А Арджуне он сказал, а с тобой я не хочу сражаться, потому что ты не настолько силен, чтобы дать мне удовлетворение от боя. But he told Bhima, I'll fight you. You're strong. You'll give me a good fight. I want a good fight. Но Бхиме он сказал, я хочу сражаться с тобой, потому что ты достаточно силен, и я думаю, что у нас получится хорошее сражение. Я очень этого хочу. And so they fought for many days. And no one could win, and Bhima couldn't figure out how to defeat him. И они сражались много дней, и никто не мог одержать победу, и Бхима никак не мог понять, как же одержать верх над Джарасандхой. But then Lord Krishna showed him the secret, and Lord Krishna took a twig and he split it down the middle, and he said, "Do like that, Jarasandha." И затем и Господь Кришна подсказал Бхиме, как сделать это. Он взял прутик и разломал его вдоль пополам. Таким образом, он показал способ, каким можно убить Джарасандху. Because Jarasandha, originally there were two halves, and there was a witch. His body was found in the forest, and two halves of his body had been rejected by his parents. But there was a witch came, and she was called Jara. And she joined the two parts together, so he got the name Jarasandha, mean one who was joined by the witch Jara. И на самом деле Джарасандха, он был, родители отказались от него, поскольку он был рожден, его тело, когда он был рожден, его тело было разделено на две части, таким образом его просто оставили в лесу. И там в лесу его нашла ведьма, которую звали Джара, и она соединила эти две части, и таким образом появился Джарасандха, тот, который был соединен ведьмой Джара. So then Bhima, he got Jara on the ground, got Jarasandha on the ground, and he held one foot, and he took the other leg, and he ripped his body right down the middle. He separated the body into two halves. И Бима повалил Джарасандху на землю и взял его одной рукой за одну ногу, второй рукой за другую ногу и разорвал его пополам. And he threw them far away so that they couldn't join together again. И он таким образом разделил тело Джарасандхи на две части и запустил их в разные стороны настолько далеко, чтобы они не смогли соединиться вновь. So this way Bhima was victorious with the help of Krishna. Таким образом, с помощью Кришны Бхима одержал победу. All right, so next one. Следующее качество, девятое, приятный собеседник. Приятным собеседником называют того, кто может своими дружелюбными речами успокоить даже врага. Кришна был именно таким приятным собеседником. Одержав победу над своим врагом Кали в водах Ямуны, он сказал, «О царь змей, хотя я и причинил тебе столько страданий, пожалуйста, не сердись на меня.
Мой долг охранять этих коров, которым поклоняются даже полубоги. Я должен был изгнать тебя из этого места, чтобы оградить их от опасности, которой они подвергаются в твоем присутствии. Should I read until the end? Калия поселился в одной из заводей Емуны, отравив своим ядом всю воду в ней. Это послужило причиной гибели многих коров, которые приходили туда на водопой. Поэтому Кришна, которому тогда было не больше 4-5 лет, прыгнул в реку и жестоко наказал Калию, а затем велел ему покинуть это место и найти себе другое. Кришна сказал тогда, что коровам поклоняются даже полубоги, и сам подал пример того, как их нужно защищать. По крайней мере, люди, находящиеся в сознании Кришны, должны следовать его примеру, охраняя коров и заботясь о них. Коровам поклоняются не только полубоги. Известно несколько случаев, когда им поклонялся сам Кришна, особенно в дни Гопаштами во время Гавардхана Пуджи. Mm-hmm. All right, so this is describing Krishna as a pleasing talker, that even when a person may be dealing with his enemy, but still you should try to speak sweetly, or words which are pleasing. И здесь говорится о том, что Кришна приятный собеседник. И приятным собеседником называют того, кто может своими дружелюбными речами успокоить даже врага. So the example is given how Krishna defeated the Kaliya snake who had come into the water of the Yamuna. И приводится пример того, как Кришна одержал победу над змеем Кали в водах Ямуны. So Krishna told the snake that I've given you a lot of pain, but don't be angry with me. И он сказал змею, я одержал над тобой победу, но, пожалуйста, не сердись на меня. Я причинил тебе очень много боли. Krishna said, I had to treat you in this way, I had to punish you, because you were giving so much trouble to our cows. Я должен был наказать тебя, поскольку ты приносил очень много страданий нашим коровам. And Krishna said, my duty is to protect the cows, because these cows are even, they're worshipable even by the demigods. И моя обязанность защищать этих коров, поскольку этим коровам поклоняются даже полубоги. Now people, ordinary people in the material world, they worship the demigods, but the demigods themselves, they worship the cows. И обычные люди в материальном мире, они поклоняются полубогам, но сами полубоги поклоняются коровам. So Lord Krishna told Kaliya, it was my duty, it's my duty to come and get you out of this place. You have to go away from here. И таким образом, Кришна сказал змею Кали, и моя обязанность в том, чтобы выдворить тебя из этого места. So Kaliya had come to live in the Yamuna River because he was afraid of Garuda. И Калия пришел жить в Ямуну только потому, что он боялся Гаруды. Now Garuda likes snakes. He said, you know, birds sometimes will capture snakes and they eat snakes. И Гаруде очень нравились змеи, то есть Гаруда это был птица. Гаруда был птицей, и птицам иногда нравится поедать змей. Kaliya was afraid of Garuda, that Garuda was going to come and capture him and eat him. И поэтому Калия очень боялся Гаруды, что тот прилетит и съест его. But Kaliya somehow he knew that there was a curse against Garuda, that if he would go to the Yamuna, he was going to die. Но каким-то образом Калия узнал о проклятии, которое было наложено на Гаруду, о том, что, которое заключалось в том, что если Гаруда прилетит на Ямуну, то он умрет. Because Garuda, he eats fish. So one time it happened, he took a big fish from the Yamuna. And at that time, the Subari Muni was in the bottom of the Yamuna meditating. And he was angry with Garuda for taking the fish, and he cursed Garuda that if he came here again, he would die. Поскольку есть такая история, которая говорит о том, что однажды Гаруда прилетел на Ямуну и
Так как птицы любят рыбу, то он, соответственно, схватил рыбу, большую рыбу из реки и собирался ее съесть, но в это время на дне реки медитировал Субари Муни. Когда он увидел, что Гаруда схватил рыбу, он был очень разозлился и проклял Гаруду и сказал, что если ты еще раз вернешься на Емуну за рыбой, то ты погибнешь. Of course, because Subari Muni did this, Subari Muni fell down from his spiritual position because he cursed Garuda, and Garuda is a great devotee. So Subari Muni should not have done that. И, конечно же, когда Субари, поскольку Субари Муни сделал это, он упал, потерял свое положение, он упал, поскольку Гаруда был великим преданным, и Субари Муни не должен был делать этого. But anyway, Garuda accepted the curse and he didn't come there again. And that's why Kaliya went there. Но тем не менее, Гаруда принял это проклятие и больше никогда не появлялся на Емуне. И таким образом туда жить отправился Калия. But Kaliya was breathing so much poison, poisoning all the water, and it was affecting the cows, and the cows were dying because the cows drink the water from the Yamuna. Но Калия, змей Калия, изрыгал из себя столько много яда, что его яд отравил воды Ямуны, а коровы, которые пили эту воду, они умирали от яда. So he got Kaliya to leave there because the cows, they have to drink the water from the Yamuna. И таким образом необходимо было изгнать Калию оттуда, поскольку воды Ямуны были. Okay. Поскольку Калия жил в водах Ямуны и коровы пили эту воду, Калию необходимо было изгнать оттуда, поскольку он отравлял ее своим присутствием. Okay, go ahead. Следующее качество — красноречивый. Красноречивым фавадукой называют того, чьи речи разумны, любезны и приятны. В Шримад-Бхагаватам есть замечательные слова о том, как учтиво разговаривал Кришна. Когда Кришна учтиво попросил своего отца Нанду Махараджу остановить ритуальное жертвоприношение богу дождя Индри, жена одного из деревенских пастухов была очарована его речами. Позже она описывала этот эпизод своим подругам. Кришна говорил со своим отцом так вежливо и учтиво, что казалось, будто он вливает нектар в уши присутствующих. Кто может устоять перед ним, услышав такие сладкие речи? Удава так описывает речь Кришны, которой присущи все хорошие качества, какие только есть во Вселенной. Слова Кришны обладают такой притягательной силой, что способны мгновенно изменить сердце даже его недруга. Его слова могут мгновенно разрешить все вопросы и проблемы этого мира. Он немногословен, но каждое слово, слетающее с его уст, исполнено глубочайшего смысла. Воистину, речи Кришны доставляют мне бесконечное удовольствие. All right, so this is describing this quality of Krishna being fluent, meaning that he can speak words which are very meaningful and at the same time very polite. И это качество красноречивый. Это значит красноречивый. Это значит, что он может говорить слова, которые имеют наполнены большим смыслом, и в то же самое время они очень приятны. And the example was given when Krishna was speaking to his father, Nanda Maharaj, and he was asking Nanda Maharaj not to worship Indra. И приводится пример того, как Кришна разговаривал со своим отцом Нандой Махараджей, когда он просил не проводить жертвоприношение Индре. So, one of the ladies of the village, she was listening to Krishna speak, and she was telling all of her friends how Krishna spoke to his father so nicely, so politely, so gentle. И одна жительница деревни услышала, как Кришна разговаривает со своим отцом, и затем она рассказала об этом всем своим подругам, о том, что Кришна так мягко и так сладко разговаривает со своим, вежливо и учтиво разговаривает со своим отцом. And she said it was like he was pouring nectar into the ears of everyone who was present. И она сказала, что
в тот момент, когда Кришна говорил, казалось, будто он вливает нектар в уши всех присутствующих. And by hearing all these sweet words from Krishna, everyone would be attracted to Krishna. И слушая эти слова, эти сладкие речи, все были привлечены Кришной. Yeah, Nanda Maharaj and the people of Vrindavan were going to worship Indra for the, in order to get rain, to get grass, to feed the cows. But Krishna said, no, you just have to worship the cows in the Govardhan Hill. You don't need to worship Indra. И Нанда Махарадж и все жители деревни поклонялись Индре для того, чтобы шли дожди и росла трава, и таким образом у коров всегда была еда. Но Кришна сказала, что нет необходимости поклоняться Индре, лучше поклоняться коровам и холмам Говардхан. And then Нанда Махарадж said, well, we can do both. But Krishna said, no, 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 that's not enough time. We have to worship Govardhan Hill. We have to... And so Krishna persuaded his father just to stop the Indra worship and just to worship Govardhan Hill. И Нанда Махарадж сказал, ну мы можем сделать и то, и другое. И тогда Кришна сказал, нет, у нас нет достаточно времени, мы просто должны сделать жертвоприношение для холма Говардхана. So then the other example is Uddhava describing that the words of Krishna, that they're so attractive, that they can change the heart of even his opponent. И затем приводится пример того, как Удава описывает речь Кришны. Он говорит о том, что слова Кришны настолько притягательны, что могут изменить сердце даже недруга. So sometimes we get arguments, you know, if only we had this quality, if we were like, if we could speak so nicely like Krishna, we could solve all of our problems. Если бы мы очень часто вступаем в какие-то разногласия, если бы мы обладали таким же качеством, как Кришна, к этим красноречиям, то мы бы могли с легкостью решить все наши проблемы. He said, the words of Krishna can solve all of the problems of the world. Поскольку слова Кришны могут решить все проблемы мира. So Krishna doesn't speak very long, but each and every word is so meaningful. Кришна не говорит много, но тем не менее каждое его слово исполнено глубочайшего смысла. So Uddhava said, these words of Krishna, they give so much pleasure to my heart. И Уддхава говорит, что речи Кришны доставляют моему сердцу большое удовольствие. So these are some of the wonderful qualities of Lord Krishna. We see these qualities in full in Krishna. И это те качества, которые замечательным образом проявляются в Кришне, и мы видим, что они проявляются в нем во всей полноте. We have some small portion of these qualities. Мы обладаем лишь небольшой частью этих качеств. You know, somebody may know a little bit Sanskrit, you know a little Russian, you know a little English. Doesn't mean you're a wonderful linguist. Например, кто-то может знать, чуть-чуть знать санскрит. Например, вы можете знать немного санскрита, немного русского, чуть-чуть знать английский, но это не значит, что вы замечательный знаток языков. Mm-hmm. We're very limited in the things we can do. Мы очень ограничены в том, что мы можем делать. But Krishna does these things to perfection, unlimited. Но Кришна делает все самым лучшим, совершенным образом. He can speak all, Он безграничен. He can speak all the languages. Он может говорить на всех языках. And Krishna has unlimited strength. И у Кришны безграничная сила. You know, somebody may go to the gym and you lift weights and you lift weight, you go and train every day and they lift weight, tear the muscle and build a new muscle. Например, кто-то может ходить каждый день в спортзал и поднимать какие-то тяжести, каждый день тренироваться, наращивать мышцы. But
One devotee artist was painting picture of Krishna in the beginning of our movement. They were painting pictures of Krishna, and they put Krishna with big strong muscles in his arms, you know, big strong biceps and the muscles. But Prabhupada said, no, Krishna doesn't need muscles. И в самом начале движения один преданный художник, когда он рисовал Кришну, он нарисовал Кришну с такими с большими, большими мускулами, с большими бицепсами. И Шрила Прабхупада сказал, ну, Кришне не нужно рисовать эти бицепсы, ему они не нужны. We may think, oh, he's going to lift up the Govardhan Hill, he's going to kill so many demons, he's very strong, he must be a very... must be big muscles, but Prabhupada said, no, this body is spiritual. И когда мы размышляем о том, что когда Кришна поднял холм Говардхана и убил столько много демонов, мы думаем, что должно быть он очень силен, и поэтому у него очень большие мышцы. Но Шрила Прабхупада говорил, нет, тело Кришны, оно духовно. We have so many material conceptions trying to understand God. И у нас столько материальных концепций в наших попытках понять Бога. But we have to understand that there's a big difference between the material body and the spiritual body. Но тем не менее мы должны понять, что между материальным и духовным телом существует большая разница. So we see perfection of everything is there in the form of Lord Krishna. И мы видим все совершенство в форме Господа Кришны. Not only his features, physical features, not only is he attractive, but his wonderful ways of talking and dealing with people. И прекрасны не только его внешние физические черты, но и также прекрасно то, как он взаимодействует с людьми, то, как он разговаривает с ними. Okay, we will stop. Сегодня мы здесь остановимся. There is a question in the group. Юна Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Спасибо большое. Харе Кришна, Гуру Махарадж и дорогие преданные, пожалуйста, примите мои смиренные поклоны со славой Шрили Прабхупады. Гопи называют Кришну обманщиком. Как это сочетается с его качеством правдивости? Спасибо. Харе Кришна, Гуру Махарадж, and dear devotees, please accept my humble obeisances. So glorious to Shrila Prabhupada. The gopis call Krishna a deceiver. How does this quality fit with his quality of truthfulness? Sorry, the gopis what? Cheater. He's a cheater. So how it can fit to his quality of truthfulness? The gopis said he's a cheater? Yeah. Why do they say that? Почему гопи так говорят? Ну, например, когда Кришна обещал вернуться во Вриндаван и не вернулся. For example, when Krishna promised to come back to Vrindavan, but he didn't do that. Well, Krishna never leaves Vrindavan. Но на самом деле Кришна никогда не покидал Вриндаван. Sometimes he's manifest and sometimes he's unmanifest. So he was manifest for some time, but he's not manifest all the time. But he's always there in Vrindavan. И иногда он проявлен там, а иногда не проявлен. То есть он был проявлен там какое-то время, а затем он был не проявлен там. То есть, но он всегда находится во Вриндаване. As Shamsundar Krishna, he's always there in Vrindavan. Как Кришна Шьяма Сундара, он всегда находится во Вриндаване. The form which went out of Vrindavan, that is Vasudev Krishna. Та форма, в которой он находится за пределами Вриндавана, это Васудева Кришна. But Shamsundar Krishna,
He was manifest for some time, and then when Vasudev Krishna went to Mathura, at that time then Shamsundar Krishna is no longer manifest. И Кришна в форме Шьяма Сундара, он присутствовал во Вриндаване до тех пор, пока Кришна в форме Васудевы, Кришны не покинул Вриндаван. Тогда форма Кришны Шьяма Сундары, она осталась непроявленной. But he's still there. Но все еще она находится, все еще Кришна в этой форме находится во Вриндаване. Anyway, Krishna does these things. He does it. It appears like he's cheating the gopis, but he does this to increase their love for him. И Кришна делал все это, кажется, что он таким образом обманывал гопи, но на самом деле он делал это для того, чтобы увеличить их любовь. So when the gopis criticize Krishna, this is in their ecstasy of love for him. И когда гопи критиковали Кришну, на самом деле они находились в экстазе любви к нему. They can't stop talking about Krishna. That's the problem. They said that. Они не могут прекратить говорить о Кришне, и это проблема. Раджарани was saying like that. That she can't stop talking about Krishna, that although Krishna appears to be so, he did so many things to the gopis, but they can't stop talking about him. И Радхарани говорила, что несмотря на то, что Кришна столько натворил по отношению к гопи, тем не менее они не могут прекратить разговаривать о нем. So this is the ecstasy of the gopis. Таков экстаз гопи. And sometimes we see this, you know, women. They can't talk about their husbands, they will see so many bad things, but at the same time they have so much love for him. Как, например, иногда мы видим, что женщины рассказывают друг другу какие-то плохие вещи о своих мужьях, критикуют их, но тем не менее они не могут перестать их любить. It's just an expression of their love for their husband. То есть таким образом проявляется их любовь к своим мужьям. Okay. Есть ли еще вопросы, дорогие преданные? No more questions in the chat? Есть. Только можно я вам скажу его по частям, ладно? Да, давайте. Хари Кришна. Хари Кришна, Гуру Махарадж, Хари Кришна, преданные. А в лекциях Шрилы Прабхупады спрашивали, что в их храмах падают браманы, то есть получают посвящение и падают. Можете переводить. Хари Кришна Гуру Махарадж, and the devotees, please accept my humble obeisances. In the lectures, devotees were asking Shrila Prabhupada that in their temples, devotees, they took initiation and then fell down. И они спрашивали, почему так происходит, Шрила Прабхупада. And they asked Shrila Prabhupada, why is it so? Why this? Why these situations took place? Шрила Прабхупада сказала, что это вина тех, кто дал рекомендации. And Shri Prabhupada told that it's the fault of those people who gave recommendations for such devotees. Еще он сказал, что они несерьезно воспевают 16 кругов. Это у меня вопрос в том, что значит для браманов и вообще для всех нас серьезно воспевать 16 кругов. Спасибо. Also, Srila Prabhupada said that they are not very serious in their chanting of 16 rounds. And question is, what does it mean
what does it mean for brahmanas? Be serious in chanting, and be serious and not to be serious in chanting 16 rounds. What does it mean for us? Well, it means that we will do it without fail, without any question. We do it without any question? Yes, we will do it every day. То есть мы делаем, это значит, что мы делаем это без проблем, мы делаем это каждый день. Even we may be very busy or we may be sick, but still somehow we will find some way to keep up our chanting. То есть, может быть, мы очень заняты, либо болеем, но тем не менее мы находим способы так или иначе прочитать эти круги. Just like a woman may have a child, and she may give birth to a child, and she may be very busy, and she may be very weak, and may be difficult for her to chant. But then after the child begins to grow a little bit, then she'll make up all the chanting which she was behind. И, например, если женщина рожает ребенка, то, конечно, она очень занята в этот промежуток времени, то есть он занимает у нее очень много времени, она очень слаба, но когда ребенок подрастает, она должна восстановить все пропущенные круги, то есть восстановить то, что она пропустила. Just like you may get fever or you may get that COVID and you were sick for a while and you couldn't chant much. So then after you recover, then you have to make up all your chanting. То есть, допустим, если у вас высокая температура, либо вы подхватили COVID и вы не можете повторять много, то есть после того, как вы восстановитесь, вы должны восстановить и свое повторение. So this is the idea that somebody is very serious about their chanting, that they would keep up their vow to chant every day 16 rounds. Таким образом, это говорит о том, что человек серьезен в своем воспевании, то есть он держит свой обет читать каждый день 16 кругов. So one will want to do the chanting, will try to do the chanting as early as possible in the morning. Таким образом, преданный должен стараться как можно раньше утром вычитывать свои круги. They won't just leave the chanting until last thing at night. То есть мы не должны оставлять свое воспевание на позднее время ночью или на дневное время. They will consider the chanting to be very important and they want to do it as soon as they can in the daytime. То есть мы должны считать воспевание очень важным моментом, и поэтому должны стараться делать это как можно раньше и делать это в дневное время. Devotees were asking Srila Prabhupada how they could become empowered to distribute his books. And Prabhupada told them, he said, if you want to become empowered to distribute my books, then every morning you have to chant 16 rounds without interruption. You chant your rounds and you don't do anything else. You don't talk to anyone, you don't do anything else. You just simply chant and you finish your 16 rounds. И однажды Шрила Прабхупаду спросили, а как мы можем набрать сил для того, чтобы распространять ваши книги? Шрила Прабхупада ответил, что для этого вы должны каждое утро повторять 16 кругов, не прерываясь, то есть не разговаривая, не делая какие-то вещи. Вы не должны прерываться, вы должны делать это каждое утро. Okay. Another question? Yeah. Елена Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна, дорогие преданные Гуру Махарадж, примите, пожалуйста, мои поклоны. Вы сказали, что Кришна может решить все проблемы. Его слова наполнены большим смыслом. Значит ли это, что всякий раз нам нужно обращаться к Кришне в любой ситуации? Как это сделать? Спасибо. Hare Krishna Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances. You said that Krishna can solve all our problems.
His words are full of great meaning. Does that mean that we should always just address to appeal to Krishna to in any situation? Yes. And how we can do that? By chanting Hare Krishna mantra. Да, мы должны это делать, и как мы должны это делать, это мы должны это делать через повторение Hare Krishna мантры. We want to take shelter of the holy name of Lord Krishna. Мы принимаем прибежище в святом имени Господа Кришны. And this way, if we are associating with the holy name of Lord Krishna, then we will be in Krishna consciousness. Если мы взаимодействуем со святым именем Господа Кришны, тогда мы находимся в сознании Кришны. Okay. Хорошо. Дорогие преданные, у кого-то микрофон, звук какой-то странный. Next question, Guru Maharaj. Yeah. Раджарани Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна. Матаджи, у кого-то там микрофон, да, это... То есть, Матаджи, что Гуру Махараджи говорит? Нет, у меня выключен, у меня нет собак, мне как бы все хорошо. Вопрос по 19.232 читания Чаритамрита Матхья Лила. Я там сам текст выложила, Татьяна Матаджи. И у меня вопрос будет в том, что значит, вот когда, ну, переведите, пожалуйста, да, сам стих, там как получится, сам комментарий. И вопрос в том, что значит отдать все свое тело в распоряжение Кришне, когда в нем сливаются все пять раз. Спасибо. This question is concerned Chaitanya Charitamrita Madhya Lila 2.19.232. As a stage of conjugal love, the soul serves the Lord by placing its own body at his disposal. That's why the qualities of all five races are present at this stage. Purport. Attachment to Krishna in Shanta Rasa, service to the Lord in the Dasya Rasa, unconventional service in the friendly Rasa, and service with paternal love and care are all combined in the stage of conjugal love. When a devotee wants to serve the Lord by placing his own body at his disposal, thus the qualities of the other races combining together from the nectar of conjugal love, at this stage all the emotions of a devotee merge into one. И вопрос, в чем, Матаджи? Раджарани Матаджи. Да, да, тут это тормозит система. В общем, вопрос в том, что значит отдать его в распоряжение Кришны собственное тело. And question is, what does it mean? The question is, what does it mean to give our own body to at the Krishna's disposal? Well, it means to commit ourselves fully to the service of Krishna. Это значит полностью посвятить себя служению Кришне. You have to understand your relationship with Krishna through the directions of the spiritual teachers, and they will guide you how to use your body in the service of Lord Krishna. И вы должны понимать, что ваше взаимодействие с Кришной осуществляется через руководство духовного учителя, и духовные учителя ведут
наставляет вас о том, как вы можете использовать свое тело в служении Господу. Just like we do kirtan, you go and sing kirtan, you chant and dance. That is using your body in the service of Krishna. Например, когда мы ведем киртан или участвуем в киртане, таким образом мы задействуем свое тело в служении Кришне. Or you get down on your knees and you start cleaning the floor. That's using your body in the service of Krishna. Например, когда вы встаете на колени и начинаете мыть пол, таким образом вы задействуете свое тело в служении Кришне. So using your body for the service of Krishna is doing some menial service for the pleasure of Krishna. Таким образом, задействование своего тела в служении Кришне, это значит, что мы выполняем какое-то служение. What kind of service? Menial service means very physical and you know, something which doesn't take much education, you don't have to be very qualified, just some simple laboring work. И когда мы задействуем свое тело в служении Кришне, это значит, что мы выполняем такую работу, которая не требует какого-то высокого образования или каких-то особых знаний. То есть это какая-то неквалифицированная работа. You do whatever is necessary for the service of Krishna. Мы делаем то, что необходимо для служения Кришне. Without considering your own physical condition. Не оглядываясь на то, в каком состоянии находится ваше собственное тело. You give up false pride. Вы отбрасываете в сторону вашу ложную гордость. And become very humble without false ego. You're willing to do anything, whatever Krishna wants you to do. И вы становитесь очень смиренными, отбрасывая в сторону свое ложное эго, и делаете то, что Кришна от вас хочет. Is it clear? Понятно ли это, Матаджа? Да, спасибо. Yes, thank you. I understood. Okay. Next question. Вопрос. Да, пожалуйста. А вот у меня, знаете, немножко появилось непонимание. То есть я всегда думала, что, ну, когда ребенок рождается, то его благоприятно приносить в храм, чтобы он слышал звуки киртана, кирталов, мриданги. Но вчера вот у меня была встреча, общение с брамачари в храме, мы были с ребенком, и он сказал, что очень неблагоприятно до года ребенка вообще выводить из дома. Вот я хотела спросить у Гуру Махараджа его мнение, что ли, на этот счет. И как бы, допустим, Шрила Прабхупада к этому относился. Он же вырос в ведической системе, да? То есть вот как нам поступить уже современным мамам и папам? Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. The question is, when a child just born, and for example, mother took him to a temple and it's very auspicious because the child can hear the sounds of the kirtan of holy names. But some days ago, when I went to temple with my child, we were talked to one brahmachari who said that it's very unfavorable to take a child for any places until he just he will become 1 year old. Is it true, and what would you recommend in such a situation, and what Srila Prabhupada said about all these things? Thank you. I've never heard anything like this before
that you can't bring a child to the temple before the until they're 1 year old. I've never heard this anywhere. I don't know where he got this from. Я не слышала нигде, что нельзя ребенка приносить в храм до исполнения ему 1 года. Я не знаю, откуда он это взял. There is some kind of restriction about after a woman has given birth that they should stay at home. They should stay at home for, you know, a month maybe at the maximum, or some period of time. Some period of time, but it's not more than 1 month. Я знаю, что существуют какие-то ограничения для женщины, которая только что родила ребенка, что она должна оставаться дома в течение месяца, ну, какого-то времени, которое не превышает 1 месяца. And usually the first, when the child is born, the first place you want to go is bring the child to the temple and place the child in front of the deities. И обычно, когда ребенок только рождается, первое место, куда вы идете с ребенком, это храм, и вы кладете ребенка перед божествами. So I don't know where this brahmachari got this thing that you shouldn't come to the temple for a year. I never heard this anywhere. Я не знаю, откуда этот брахмачари взял эту идею о том, что с ребенком нельзя приходить в храм до года. Я никогда этого не слышала. Mm-hmm. Okay. Next question. Yeah. Благодарю вас. Thank you very much. Александр Прабу, ваш вопрос, пожалуйста. И Кришна, а можно частями переводить то, что писать дома? Да, давайте. В вашем свете есть стих от Хога Айшвари Прасаттана, когда человек какое-то знание получил, но я про себя говорю, но в то же время не торопится прощаться со своими материальными привязанностями. Что вы можете посоветовать такому человеку? Как ему действовать? То есть внешне как бы соблюдаешь там другие принципы, но внутреннее сердце как бы Кришне еще не отдал. То есть как человеку развиваться духовно? Хари Кришна. Hare Krishna, Your Holiness, the question is, when, for example, if I just got some knowledge about Krishna consciousness, but at the same time I'm not in a hurry to just to give up my material attachments. So what I should do in such a situation? Well, you should continue to chant in here and associate with devotees. Просто продолжайте слушать и воспевать и продолжайте свое общение с преданными. You're not yet ready for initiation. You're not even thinking about initiation, so you're not ready for initiation. И сейчас вы даже не думаете об инициации, поэтому вы и не готовы. But it's good for you to associate with devotees and to try to do some service and to take part in activities. Но хорошо для вас будет общаться с преданными и делать какое-то служение, и принимать участие в какой-то деятельности. And gradually you'll develop more attachment for spiritual, for the activities of devotional service. И постепенно вы разовьете эту привязанность к духовности, к духовному и к служению, к служению. You still have a lot of attraction to material life, and you have the desire to enjoy material life. А вас все еще привлекает материальная жизнь, и вы хотите ей наслаждаться. So you should try to do that at the same time, taking care to avoid sinful activity. То есть продолжайте делать это, но в то же время позаботьтесь о том, чтобы избегать греховной деятельности. In other words, enjoy, but don't eat meat, fish or eggs, don't gamble, don't take intoxication, don't do illicit sex. Другими словами, наслаждайтесь, но при этом не играйте в азартные игры,
не принимайте интоксикации, не ешьте рыбу, мясо и яйца, и не вступайте в незаконные половые отношения. And then this way you'll protect yourself from a lot of, you'll save yourself from a lot of suffering in life. Таким образом вы убережете себя от многих страданий в жизни. We have to understand that the suffering which we undergo is due to our sinful activities. Мы должны понимать, что страдания, через которые мы проходим, это последствия наших греховных поступков. So you may feel, well, I'm doing sinful activities, but I'm not suffering, I'm still happy. And so you may feel like that for some time, but it won't last forever. И вы можете думать, я совершаю греховные поступки, но никаких страданий мне за это не приходит. Но на самом деле это не может продлиться долго. The sinful reactions are going to come upon you in course of time. И с течением времени греховные реакции за ваши греховные поступки придут к вам. Okay. Hare Krishna. Hare Krishna, next question. Yeah. Следующий вопрос, пожалуйста, Юна Матаджи Маш. Спасибо. Харе Кришна Гуру Махарадж. В Бхагавад-гите в комментариях к стиху 9.3 говорится, в читании Чаритамрити сказано, что вера — это непоколебимая убежденность в том, что просто служа Верховному Господу Шри Кришне, нужно достичь высшего совершенства. Такая убежденность называется истинной верой. Как нам развить эту веру, если мы на каждом шагу убеждаемся в своем несовершенстве? Я написала там на английском. Спасибо. Харе Кришна Гуру Махарадж. И в Бхагавад-гите... And the comment to the verse 9.3 says that in Chaitanya Charitamrita it said that faith in the complete conviction that simply by serving the Supreme Lord Shri Krishna we can achieve all perfection. That is called real faith. And the question is, how do we develop this faith if we are convinced of our imperfection at every step? Well, we develop this faith by associating with the devotees and by following the process of bhakti yoga, just simply by hearing and chanting and purifying our heart. И мы развиваем эту веру, общаясь с преданными и вовлекаясь в процесс слушания и воспевания, очищая таким образом свое сердце. We don't have that faith because of all of our past sinful activities. И у нас нет этой веры из-за наших греховных поступков в прошлом. So we have to give up all these sinful activities. We have to vow that we will never again take part in any of these sinful activities. И мы должны перестать заниматься этой греховной деятельностью и дать обет, что мы никогда не будем совершать грехов. And we have to dedicate ourselves to hearing and to chanting the glories of Lord Krishna. И мы должны посвятить себя слушанию и воспеванию славы Господа Кришны. And in this way everything will be revealed to you. И в этом случае все раскроется для вас. So you have to follow the process. You have to follow the process. You have to chant Hare Krishna. You have to take up proper devotional service, engage in devotional activities. And you have to accept the shelter of a spiritual teacher. And you have to do all of these different things. Таким образом, вы должны быть вовлечены в служение, в воспевание святых имен. Вы должны принять посвящение у духовного учителя, вы должны найти прибежище у духовного учителя, то есть заниматься какой-то активной деятельностью, вы должны делать все это. Mm-hmm. Next question. Yeah. Елена Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Гуру Махарадж, вот я говорила, что дома появились божества, вот, и у нас проводится бхакти-врикша, еще работа есть, забота о ребенке, харинама, и на служение в храме сил уже не остается. Скажите, пожалуйста, как быть в этой ситуации? Спасибо. Гуру Махарадж, we have deities at home, and we just
do Bhakti Vriksha programs at our home, and I work and I take care about my child, and just take and go to Harinams, and to tell the truth, there is no strength enough to just to surf in the temple. What to do in this situation? Well, yeah, you're doing a lot. I understand that you're not able to do much service for the temple. Я понимаю, что вы делаете уже достаточно много и что не можете делать много служения в храме. Do you give some contribution to the temple? Вы давали храму какое-то пожертвование? Да, конечно, пожертвование регулярно. Yes, I do it regularly. Oh, very good. So that's very good. That is service to the temple. Тогда это очень хорошо, это и есть служение храму. Because you're working, so you earn some money. You don't earn a lot of money, I know. But if you give something, whatever you can spare, to the temple, that is service. Я знаю, что вы работаете, да, и зарабатываете какие-то деньги, возможно, немного, но тем не менее, если вы делитесь чем-то, что вы зарабатываете, с чем вы можете поделиться с храмом, это и есть служение храму. And you have a Bhakti Priksha program at your home, that is also service for the temple. И у вас дома проходит Бхакти Прикша, это также служение храму. So I think you're doing well. Поэтому я думаю, вы делаете все хорошо. Thank you. Thank you for doing service. Спасибо вам за служение. Coming to hear the class every week and asking questions, this is also service. То, что вы приходите на лекции каждую неделю, задаете вопросы, это тоже служение. And do you go to the Sunday? Do you have a program on Sundays? Do you have is the temple open? У вас храм открыт? Вы ходите на программы каждое воскресенье? У нас храм открыт. Два воскресенья пришлось пропустить. Одно воскресенье мы выступали на набережной с номером от нашего храма. А другое воскресенье я ездила к маме, она у меня там руку сломала. Ну, как-то вот храм у меня пока что почему-то вот не помещается. One Sunday we have program. It's at our riverside with our program from temple, with our temple program. Another Sunday I just went to my mom. There was problems with her health. Another two Sundays there was something else. So now I just I don't go to the temple. Just don't have this. Just opportunity to go there. Okay. Do you go for festival? If they have a big festival, you'll go. Там же будет большой праздник. Идите на праздник. Праздник имеет в виду что, Гуру Махарадж? What do you mean about festival, Гуру Махарадж? Like, you know, Janmashtami, Govardhan Puja. Ну, ходите на праздники просто, на Джанмаштами, на Гавардхану. Ну, не, я медитирую, чтобы посещать храм хотя бы по воскресеньям. Ну, просто вот последнее время так случилось, что не получалось. Yes, and I meditate on just visiting temple every week. Very good. Очень хорошо. Okay, you're doing all right. Хорошо, то вы все замечательно делаете. Yeah, it's good for you to try to go to temple because you need to hear.
You need to sit, you know, you hear, just now you're hearing, but in the temple it's more concentrated. You hear better when you're in the temple. Когда вы ходите в храм, вы слушаете, то есть ваше слушание, оно более сосредоточено. Вот сейчас вы слушаете, но в храме, вы на лекции, когда находитесь, вы делаете это более, это слушание, оно более концентрированное, более сфокусированное. Right. Just now you're sitting at home, you're sitting comfortably, you're relaxed. You may hear a little, but when you go to temple, you sit there in the temple in front of the deities with all the devotees, it's very powerful. Сейчас вы находитесь дома, вы слушаете лекцию, вы в комфорте, и вы расслаблены, но когда вы идете в храм, вы находитесь перед божествами, это слушание, но гораздо более могущественно. Mm-hmm. Are you doing kirtan? Mm-hmm. Are you doing kirtan? You mean at home? Yeah. Вы дома киртан поете? Ну, да, пою и божествам, вот, и на Бхакти-врикше тоже киртан веду. Mm-hmm. Yes, I do kirtan for the deities and do kirtan on Bhakti-vriksha programs. Okay, then you do kirtan with your daughter? С дочкой поете? Ну, иногда она присоединяется, иногда нет. Sometimes she joins me, sometimes not. Yeah, try to encourage, try to train her to play the harmonium and to sing. Просто пытайтесь воодушевить ее, там, научить ее играть на физгармонии, чтобы она пела. Хорошо, буду стараться. And even if you should regularly sing and sing the Vaishnava songs and chant Hare Krishna. И вы должны регулярно петь песни вайшнавов и Харе Кришна. You have a harmonium at home? У вас дома есть? Yes, I have. Yeah, good. Yeah, good. So. Хорошо. Thank you very much. Okay, Hare Krishna. Next question? Yes. Александра Прабху, вы хотели что-то спросить? Ваше святейшество, а можете объяснить, в чем причина, почему вот такое поведение, ну вот у меня, что я принял знания, ну как бы внешне, что-то практикую, но сердце по-прежнему остается вот в материальных привязанностях. То есть, знаю причину, может быть, мне как-то легче будет. Your Holiness, would you please explain why is it so that I just accept all this knowledge and externally I follow all the principles, all the things, but internally I just attach to material things. Maybe if I will know the if I know the reason, I will be able to change myself. Well, because you're a conditioned soul. Потому что вы обусловленная душа. You know, I'm also a conditioned. We're all conditioned souls. That's why we're here in the material world. Я тоже обусловленная душа, все мы обусловленные души, и именно поэтому мы здесь в материальном мире. And we have a desire for sense gratification. У нас есть желание чувственных наслаждений. Mm. We desire, we would desire ourselves, we would like ourselves become the supreme. И мы хотим сами стать верховными. And we're envious of Krishna, who's got all the opulences. И мы завидуем Кришне, кто обладает всем богатством. We would like to be like Krishna. We would like to be all attractive. We would like to be all strong, all powerful. И мы хотим быть как Кришна. Как Кришна мы хотим быть все привлекающими, обладать всей силой, всем могуществом. So this is our conditioned nature.
Это наша обусловленная природа. Yeah, you have to get rid of it by devotional service. И вы должны избавиться от этого благодаря преданному служению. The only way to conquer Maya is by surrendering to Krishna. Единственный способ победить Майю – это предаться Кришне. There's no other way to overcome Maya. You cannot do it by any other process. You have to surrender to Krishna. И нет другого пути преодолеть Майю. Вы должны предаться Кришне. Таков процесс. Okay. Прабу, этот вопрос, ответ вас удовлетворил? Александр Прабу? Okay, no sound. There is... Слышно, да? Слышно, да. Этот вопрос, ответ вас удовлетворяет? Я понял, что как бы я обусловленная душа, ну и Махарадж себя тоже назвал обусловленной душой, но почему-то Махарадж отдал свое Кришне, сердце Кришне, а я нет. Почему? Maharaj, you just told that I'm a conditional soul, but at the same time you told about yourself that you are a conditional soul too, but at the same time you gave your heart to Krishna, but I'm not. Why? Well, you can give it if you want. You have to want to. You have to want to give your heart to Krishna. You have to change it. You have to develop the desire. Вы должны захотеть отдать свое сердце Кришне. Вы должны развить это желание в себе. We have that independence. We have free will. Krishna doesn't force us. У нас есть независимость. У нас есть свобода воли. Кришна не заставляет нас. Srila Prabhupada said, just give this one life to Krishna. We've already tried so many other lives. We've had. In the material world, in different bodies, in different places, and we've never been happy. We've never been satisfied. Now give this one life to Krishna, and just give this one life to Krishna, and try, see for yourself. И Шрила Прабхупада говорил, просто отдайте одну эту жизнь Кришне. Мы уже многие жизни жили для себя и ничего не делали для Кришны, но теперь хотя бы одну эту жизнь посвятите Ему. Просто попытайтесь. Спасибо. Thank you. Okay. А есть ли еще вопросы, дорогие преданные? Это не у меня шум. Извините, пожалуйста, я это пришла сейчас в Владивостока. У кого-то микрофончик включен, непонятно, шум. Я хотела спросить, вы покажете. Вся слава Прабхупаде, моей смены в ИСКОН. Меня слышно? Дорогая Матаджи, вас слышно очень плохо, и вы прерываетесь. Странно, как. Перезагружусь, попробую. Это шум какой-то откуда-то идет, я не знаю. Есть ли еще, дорогие преданные, вопросы? Ага, Татьяна Матаджи, попробуйте еще раз. Матаджи. Татьяна Карпачева, Матаджи, попробуйте еще раз, пожалуйста.
Mataji wanted to ask a question, but there are some problems with connection. I can't hear you clearly. Who is this? Which Mataji? Татьяна Карпачева. Where is she? From Севаки Макс, Владивосток. Аласи Севаки Макс. Thank you. Спасибо. So she's from Владивосток. Может быть, Матаджи, вы свой вопрос запишете, и мы сможем, если связь не восстановится, то на следующей лекции, может быть, вы его зададите. Попробуйте сейчас. Конечно, перезагрузилась. Меня слышно сейчас, нет? Сейчас слышно, да. Это, видать, надо было перезагрузиться. Харе Кришна, Гуру Махарадж, Харе Кришна, дорогие преданные, вся слава Прабхупаде. Но у меня коротенький вопрос по восстановлению святого имени. Вот в Исконе у нас появился недавно метод скоростного повторения святого имени на четках. И насыщение одного круга доходит до 3.5 минут. Вот такая скорость. И вот вопрос в чем? Насколько эта методика авторитетна и целесообразна ли на практике преданного служения? Вот такой вопрос. Спасибо большое. Hare Krishna Guru Maharaj and the devotees, the question is, we have now such technique, some practice of fast chanting, very fast chanting of our rounds. For example, it takes something about 3 minutes to chant one round. Is this practice, I want to ask if this practice authorized, can we do like this? Well, I remember Tamal Krishna Goswami, he had a disciple, he said he was chanting 16 rounds in less than 1 hour. So Tamal Krishna Goswami Maharaj told him, he said, then you chant 32 rounds. Don't just chant 16 rounds. He said, I want you to chant for at least 2 hours every day. И я помню, что Тамал Кришна Госвами рассказывал, что у него был один ученик, который прочитывал 16 кругов меньше, чем за час. И Тамал Кришна Госвами рекомендовал этому ученику читать 32 круга. Он сказал, что я хочу, чтобы ты не меньше 2 часов в день повторял Харе Кришна. When you're chanting, you have to be able to hear every syllable of the mantra. И когда вы повторяете, вы должны слышать каждый слог мантры. So you tell me you can chant in one round in 3 minutes. I want to know, are you hearing every syllable of the mantra? И когда вы, например, читаете один круг за 3 минуты, слышите ли вы каждый слог мантры? And if you're not, then your chanting is not proper. И если вы не слышите каждый слог мантры, тогда ваше чтение, оно неверное, оно неправильное. We have to chant for at least 2 hours a day. Мы должны повторять как минимум 2 часа в день. There are no rules about this. There are no rules about this, but we have to understand the importance of the chanting, that we want to develop love of Krishna. Нет правил никаких относительно этого, то есть такого правила вы не найдете, но тем не менее мы должны понимать важность воспевания святых имен Кришны. And we have to hear the holy name. We have to hear the holy name very carefully. И мы должны слушать Святое Имя очень внимательно. So the chanting has to be done with love and devotion. We should feel like a child away from the parent. И чтение должно происходить с любовью и преданностью. Когда мы повторяем, мы должны чувствовать себя как ребенок, который разделен со своими родителями. So, somebody says they can chant 16 rounds in
You say 3 minutes, one round 3 minutes, so 16 rounds, that's 48 minutes. You're finishing 16 rounds in 48 minutes, less than 1 hour. Then you definitely have to do more chanting. И вы говорите, что люди могут читать один круг меньше, чем могут читать один круг за 3 минуты, соответственно, 16 кругов они читают за 48 минут, то есть это меньше, чем 1 час. Тогда, конечно же, вы должны читать больше. The chanting should not just be a race to finish the rounds as fast as you can. То есть воспевание, оно не должно превращаться в гонку, когда вы стремитесь закончить свои круги как можно быстрее. Okay. So that's my feelings on the matter. Ну, это мои размышления на эту тему. Спасибо огромное. Thank you very much, Guru Maharaj. Okay. Не спеку. All right. Any other question to Ayana? Есть ли еще вопросы, дорогие преданные? No more questions, Guru Maharaj. Okay, so we'll finish here today. Today is Ekadasi here. Is it Ekadasi there? Сегодня здесь Экадыши, у всех ли Экадыши сегодня тоже? In Bukovishinsk, yes. In Vladivostok, yes. In Nahotka, yes. Okay, so you have to do more chanting today. Хорошо, сегодня вы должны повторить больше кругов. Prabhupada liked us to chant 25 rounds on Ekadasi. Прабхупаде нравилось повторять 25 кругов на Экадыши. We should increase our hearing and chanting. Мы должны читать и повторять больше. Okay, thank you very much. So take care and I hope to see you all next week. Спасибо всем большое. Пожалуйста, заботьтесь о себе. Надеюсь вас увидеть на следующей неделе. Thank you for all your questions and thanks for the translation. And have a good week. Спасибо всем за ваши вопросы. Всем хорошей недели. Шрила Прабхупад ки. Чай. Гор Бхакта Вринда ки. Чай. Чай.